утро, друзья! С вами снова Лейла. Я рада вас приветствовать на своем канале. Так, пришла посмотреть за моей птицей. Видите, они у меня загуляли в чужом дворе. Все мои курочки у чужих во дворе, у соседей. Так, гуси сюда пошли. Не кормила я их еще. Холодно сегодня, девочки, у нас, мальчики, девочки. Видите, разбежались все мои гуси. Хотела сегодня сделать забой. У меня 8 уточек еще осталось, которых надо резать. Но сегодня нет. Пришел заказ новый. Надо делать пельмени, надо делать вареники. Иду делать. Холодно, действительно холодно. Промозгло, сыро. Так. Сегодня приехала дочка ко мне. Будем делать тортик. Сын мой старший хочет очень ореховый торт, любит, просит сестру себе сделать. Заодно и моя мама тоже любит. Короче, вот такие вот у нас дела. Продала я еще 2 гусей. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Вот белых осталось 24. А серые, наверное, у меня все-таки гуляют где-то. Серых у меня осталось 9 штук должно быть. Покупала этих серых, говорили, что они кубанские, что они прям получаются огромные. У меня никогда не было кубанских гусей. Не знаю, не разбираюсь. Но я не думаю, что это кубанские гуси. Сейчас покажу. Тут у нас бардак немножечко, конечно. Смотрим. Вот серые мои гуси гуляют. Ну, давайте, вы тоже выходите, выходите. Вот так, друзья. Замесила я тесто, поставила минут 10 хотя бы, чтобы она постояла. Сегодня новая заказчица у меня берет на пробу пельмени и вареники, голубцы. И что-то еще было, не помню, что. Надо дочку переспросить. Нужно сделать заказ. У меня уже мясо закончилось. Последние вот 2 килограмма вытащила. Надо будет ехать за мясом, если будут заказы. Так. Вот так. Сейчас покажу вам все-таки гусей серых. Не знаю, которые... Ну, меня спросить, это обычные серые гуси, по-моему. Я не знаю точно. Что-то очень медленно растут. Вот, смотрите. Этот один вообще у меня заболел, когда был маленький. И вот так вот остался маленький, не берет в рост. Это одного вот возраста. И видите, вот они вот такие вот мелкие. Не знаю почему. Вроде бы говорили, что кубанские гуси прямо бывают крупные, хорошие. Но они такие вот, как видите, мелковатые. Но поговорить не дадут. Если держать во дворе гусей, то собаке не нужно. А вы знаете, одна покупательница у меня специально пришла и купила 2 гусей. Говорит, у меня во дворе постоянно чужие кошки и собаки, что-то там типа такого. Я беру именно их просто, чтобы они у меня во дворе кричали и отпугивали чужих кошек, собак там. И чтобы, ну, было слышно, что во двор кто-то пришел к ним. Вот типа такого. Купила у меня 2 гусей. Одного белого, другого серого. Я смеялась с ней. Так, друзья, у нас идет продолжение заказов. У меня большой любитель, старший сын Багаудин. А то у меня обычно говорят, почему старшего сына сыном зовете, а Ибрашку Ибрашкой. Дело в том, что Ибрашку знают все мои подписчики старые. И поэтому... Ибрашка, потому что он у нас и в кадр как-то попадал, и все время мы с ним, мои подписчики, общались раньше. Ну, сегодня назвала вам и старшего. Он очень любит ореховый торт, и вот попросил сестру
чтобы она ему его приготовила. И мы вот сейчас будем готовить ореховый торт. Так, значит, для этого орехового торта нужно 8 яиц, 2 стакана сахара, 2 стакана сметаны, 2 стакана орехов, вот так вот измельченных. Она натерла их на терке. 1 стакан сливочного масла, это вот такое вот чуть-чуть растопленное. 2 чайные ложки соды, гашеной в уксусе, в 1 столовой ложке. А муку она говорит примерно, как для таких, знаете, тесто как на оладьи должно быть. Ну, давай начинаем. Поздороваться, да? Всем добрый вечер. Теперь нужно 8 яиц взбить в белую такую пенку с сахаром. Постепенно добавляй сахар. Ну, добавляем. Все, да? Так, вот. Взбилось наше яйцо с сахаром до белой пены. Теперь добавляется сметанка. У меня нет силиконовой лопаточки. Говорят, она нужна, но ее нету. Так, сливочное масло. Больше уже миксером взбивать не надо, нужно просто перемешивать. Сметану лучше магазинную. Орехи. Дело в том, что люди делают с какао, но мы не любим. И не добавляем. Обычно добавляют в 1 корж какао, некоторые в 1 так делают или полностью с какао. Но хочу, а муку что? Точно не переспрашивали. Какао мы не любим. Ты соду не добавила? Потом? Ну, тесто должно быть вот как на оладьи. Вот я сейчас скажу им, сколько стаканов. Это там по-разному будет, потому что масло разное, сметана разная. Ну, яйцо тоже, да. Меньше, больше. Это, например, жидкое тесто. Примерно где-то 3 стакана. Примерно. У меня пока 2 стакана, но я думаю 3 стакана. У меня, по-моему, по рецепту было 2 стакана. 2 стакана, ну сейчас посмотрим. Дело в том, что рецепт мой. Ореховый торт делала когда-то я, вот этот вот. Но это было давно, уже, как говорится, неправда. У меня его занимали кому не лень. У всех получается, друзья, а у меня он что-то сейчас не получается. Вот, переняла его дочка моя, переняла еще одна моя родственница. У нее получается шикарный торт. Рецепт действительно мой.
Но вот у меня не получается. Ну да, мама, где-то примерно целых больших два. Ну вот. По рецепту Да. 2 стакана, я помню. Вот видишь, как на оладьи тесто. Сейчас соду. Здесь 1 столовая ложка. Смотри, вот 2 ложки прям. 9% уксус. 2 чайные ложки в 1 столовой ложке уксуса. Нужно погасить. Это тоже действительно Багаудин очень любит. Сейчас я покажу вот консистенцию, чтобы они поняли. Видите? Ну вот как у нас оладьи бывают. Но на оладьи, по-моему, чуть-чуть гуще, нет? Нет. Форму. Ну или как густая сметана. Форму масло смазать. Сливочная? Да. Форма застелена пергаментной бумагой. Половину хлеба. Будем пока 2 коржа. Вот на 180 градусов где-то примерно 20 минут. Проверяем, как обычно. Спичкой же. Спичкой, да. Все. Всё. Так, друзья, ну вот 2 коржа она испекла, но они у нее, если честно, не очень удачно получились. Во-первых, разделила она их не одинаково. И сейчас жалуется, что у вас, у меня не получается. Дома было бы лучше. Ну, как есть. Так, решили без масла делать крем, просто сгущенка вареная. А обычно, ну не обычно, а иногда она добавляет в крем масло. Ну, это так, лишь бы отвязаться, видимо. От брата готовит. Нет, он не любит масло. Масло обычно добавляется, только на сгущенке мало. Ну, не обязательно мало. С маслом другой вкус, поэтому добавляют. И она говорит, что он у нее не пышный получился, обычно получается пышный. Но так, я открою вам небольшой секрет, конечно. Кондитер, она у нас неважный. Мясные блюда, салаты, это да. Но вот кондитер и я, и она, мы обе не очень, да. Ну ничего, дома поесть можно. Самое главное вкус. Вот решила сегодня она братика своего побаловать. Силиконового ножа нету, да? Нет. Эти 2 старших, брат и сестра, получается, да, вот 2 старших, они более друг к другу привязаны, более друг к другу так, ну, как сказать, привязаны это все, но вот у них более отношения такие, не знаю даже как сказать, но понимают друг друга лучше. Ну, хотя в детстве все время дрались. А не младший, получается, средний сын и дочка, у них между собой такие более теплые отношения. Вот. У кого много детей, наверное, понимают, что я говорю. Вот. 5 детей, 5 характеров, все разные, самое главное. Вот. И по характеру, и по всему. Вот все дети у меня разные. Каждому нужен свой подход. Старшенькая моя всегда нас ревнует ко всем. Ей кажется, что ее немножко обделили любовью, потому что младших было слишком много. Но мамы же знают, хотя она просто она мама одного ребенка, она этого не понимает, понимаете?
А мамы поймут, что сколько бы ни было детей, ты их любишь одинаково. Ей просто это не понять. Потому что сыночек у нее единственный. И тоже эгоист. А вы все эгоисты, детишки. Вот это, конечно, не торт, который я ждала. Не знаю, почему-то у тебя чуть-чуть влажный получился. Да. Я же говорю, он у меня у самой тоже испортился. Раньше я такой его шикарный делала. Нет, он у меня тоже хорошо получался, даже заказывали. Это сейчас вот в последнее время. Сейчас пересмотрю рецепт. Может, масло плохое было. Вот из-за масла и зависит все. Так, ну вот, готовые произведения искусства. Расстроилась она, что он у нее не получился. Что-то последнее время третий тортик не получается. Не знаю, что там у нее, но я же сказала, что этот торт в последнее время у меня у самой не получается. Ну ничего, мы не кондитеры, делаем не для кого-то, а для себя. Ну вот, как-то так, к обеду. Теперь еще у нее какие-то там планы. Вроде бы брат попросил ее оливье сделать, попросил или по-французски мясо сделать, или какие-то шарлотки. Короче, что она тут сделает, я вам покажу. Вот, друзья, тортик в разрезе. Ой, приготовила вредняшку для меня. Мне вроде бы запретили есть сладкое. Но я очень редко, честно признаюсь, не любитель тортов, выпечек, как я уже говорила, печенюшек этих всяких. Ем крайне редко, но ореховый торт я люблю. Люблю ореховый, люблю Мишка на севере тортик и люблю безешки. Ну, дело в том, что от того, что я говорю люблю, я их ем очень редко, конечно, очень редко. Ну, попробуем сейчас тортик танзилы. Друзья, смотрите, как Ибрашка съел торт. Всю сгущенку собрал с торта. Мы зашли. Съел вот почти всю эту часть. Ну, кусочки я, правда, поела. Съел торт. И вот так вот сверху. Так что торт придется, наверное, еще раз печь. Так, друзья, мы уже сделали торт. Практически съели его весь. Не дожидаясь, что там Танзила еще что-то приготовит или что-то сделает. Я даже один лоточек пельменей налепила. И второй начала. Ну, а потом решила, давайте-ка я все-таки сниму и продолжу, и закрою свой ролик до конца, доснимаю, чтобы закинуть его в YouTube, как говорится. Так, вчера был у меня прямой эфир. Мне очень понравилось с вами общаться. Ну и сегодня немножечко вот буду лепить и буду с вами общаться. Интересно, меня видно, нет? Так, меня видно. У меня тут еще варится капуста для голубцов. Я уже говорила, что у меня есть заказ на голубцы, тефтели. Ой, мальчик, сейчас. На голубцы, тефтели, пельмени и вареники. Пробный такой закуп. Как дочка говорит, если им понравится, то они будут заказывать. Но сначала хотят попробовать. Так, я сейчас быстро уложу на эти кружочки. И будет быстрее. Так, без ложечки быстро вот так вот положу. Был еще какой-то, знаете, был комментарий. Она говорит, что училась с чеченцем. И он ей там сказал, что, во-первых, ну это правильно, но вот я там тоже не стала объяснять. Может быть, она посмотрит мой ролик, и я как-то более понятливо объясню, потому что писать это было долго. И типа он ей рассказывал, что но при свекре невестка не берет на руки ребенка. Да, у нас это в принципе так, но сейчас, по идее, уже не придерживаются этого, тоже так сильно не придерживаются.
Потому что, ну, уже как-то так, короче. А раньше, да, и в мои времена мы при свекре ребенка не брали на руки. И говорят, а если он плачет, или если то, если другое. Просто если он плачет, если его обязательно нужно взять на руки, если за ним нужно посмотреть, свекр может просто встать и выйти, понимаете? Это не значит, что вот ребенка сажают, он надрывается, он плачет, чувствуете, что происходит. И никогда в жизни ребенок не будет ущемлен. Поэтому вот просто свекр тактично выйдет, чтобы сноха посмотрела его за ребенком. Вот. Это в таком плане. У нас даже есть такое, если, например, надо выпить воду, и ребенок тоже захотел, взрослый хочет выпить воду, и ребенок, то никогда взрослый человек не выпьет воду, не дав не дав выпить ребенку. Так что права ребенка никогда в жизни у нас не ущемлены. Вот такой вот. А там еще было то, что вот ей сказали, что сноха должна выйти, когда заходит свекровь на кухню. Ну и типа такого. Но это, видимо, неправильно было сказано. Знаете, обычно, когда вот выходит сноха, вот первые, после свадебные, первые 2-3, ну, неделька, наверное, вот примерно так. Вот после свадьбы бывает неудобно. Вот сидит твой жених, например, ну и ты в этой же комнате, и заходит свекровь, и ты стараешься просто выйти. Ну вот как-то вот, как бы сказать, ну вот, типа вот тебе неудобно, ну тебе в принципе действительно неудобно, чтобы тебя видели прям вот с женихом, с мужем вместе после там, ну и небольшого времени, как ты вышла замуж. И стесняешься и выходишь просто, чтобы... Или он быстро уходит, или ты просто выходишь. Вот в таком плане, но чтобы вот именно просто зашла свекровь, и ты обязательно должна выйти, нет, конечно. Со свекровью уже и на второй, и на третий день садишься и кушаешь, и чай пьешь, и все. Не надо никуда выходить, и готовишь вместе с ней на кухне, или без нее сама готовишь. Только в таком плане, вот первую недельку бывает просто неудобно, чтобы вас вдвоем видели вместе там. Вот. За столом тоже вместе вот с женихом, ну, своим мужем уже получается, тоже первое время ты не садишься, чтобы тебя видел кто-то. Тем более, чтобы тебя видела свекровь и свекруха, что ты сидишь с своим мужем и ешь. Тоже мы ну, не делаем этого. Ну, просто первое время. В принципе, при свекре мы никогда этого не делаем и не садимся. Получается, вообще не садимся даже при свекре. Вот такие вот. Не знаю, что вам еще там интересно. Пока как-то вот по разным вопросам, по разным комментариям я стараюсь вам объяснить. Ну, конечно, все равно людям не очень-то понятно это, я понимаю, все равно непонятны наши обычаи. Ну вот, просто как-то так. Так, капусту посмотрю еще. Я вот так вот по несколько листочков снимаю, которые пропарились, и кладу дальше. Так, ну вот, девчонки, вот мальчишки, девчонки, леплю такие пельмени. Наверное, как закончу лепить, покажу вам конечный результат, конечно. Я просто разговариваю с вами и быстро не делаю их. Нужно, конечно, побыстрее сворачивать, чтобы успеть отдать заказ. Мне нужно сделать 5 пакетов пельменей, 5 пакетов, по-моему, с картошкой вареников. Точно не знаю, сколько вареников. 2 упаковки, она сказала, мне нужно сделать голубцов. По 6 голубцов, короче, 12 голубцов. И 1 упаковка тефтелей. Такой вот заказ. Вот. Сама она не работает пока. Приехала просто сдавать анализы. Завтра уже выезжает. Не знаю, вроде бы на ужин собирается нам что-то для нас приготовить. Что она будет готовить, я не знаю. Ну, посмотрим. Что-нибудь вкусненькое может приготовить. Вот так вот.
Друзья, пельмени, вареники я сделала. Сейчас мне нужно сделать голубцы и тефтели. Капусту, как вы видели, я отварила. Теперь вот эту вот жесткую часть я отрежу. Потом сделаю, приготовлю фарш. Так что сегодня вряд ли я успею отдать этот заказ, только уже на завтра утро, потому что отключали свет, и морозилка почти, практически еще не заморозила у меня ни пельмени, ни вареники. Вот так вот. Капусту я подготовила, срезала вот эту вот грубую часть. Теперь буду делать фарш. Здесь у меня килограмм фарша, стакан риса до варки, сухого риса. Ну, потом, конечно, я отварила его. Я хочу сказать норму. Стакан риса и 2 такие средние луковицы. Так. Перемешаем. Так, и теперь добавим сюда без горки чайную ложку соли. Вот так по вкусу черный перец, красный перец и 1 яйцо нужно добавить. Добавим еще 1 яйцо. Теперь тщательно перемешаем. Ну, в принципе, все, наверное, знают, как делать голубцы, но я все-таки показываю. Еще у меня в комментариях просят показать овощной торт, который я тогда делала на заказ. Я просто его, в принципе, не показывала, потому что вроде бы все знают и могут мне сказать, чему ты нас хочешь научить. Ну, по идее, я и сейчас вас ничему не хочу научить. Но если бывают же девочки, правда, которые не знают, невестки молодые, девочки, может, для них как-то и полезно. А так, не знаю, просто я показываю, что я делаю. И по комментариям я понимаю, что вам интересно, что я делаю, чем я занимаюсь, поэтому вот на данный момент я занимаюсь этим, и поэтому решила вам показать мой сегодняшний, как говорится, день, мою жизнь. У меня еще вчера был какой-то комментарий, меня кто-то спрашивал, что за канал, о чем он будет, о чем будет идти речь, политика, обычаи. То, что готовка на вашем канале нравится, я точно не знаю, мужчина мне писал или женщина. То, что готовка нравится на вашем канале, говорит, я знаю. Но вот что еще будет? Политика ни в коем случае. Просто я показываю, дорогие мои, лично свою жизнь, чем я занимаюсь, чем занимается моя семья. Ну и попутно, чтобы люди знали, показываю, как могу, наши обычаи и просто Ингушетию, жизнь нашей Ингушетии. Но, как бы вам сказать, моими глазами получается. Я не могу сказать, что это именно как-то, ну, может быть, кто-то другой представляет это по-другому. Но я показываю свою жизнь, жизнь Ингушетии, жизнь наших людей, так, как вижу я. И подаю я вам ее в моем понимании и в моем видении. Так что вот как-то так. Все. Так, фарш у меня готов. Телевизор долго стоял без звука и сам выключился. Будем формировать наши голубцы. У меня фарш постоял минут 10-15, чтобы, вот, как говорится, поженились все эти вкусы у них. И теперь заворачиваем обыкновенный голубец. Некоторые, правда, добавляют зажарку фарш, но я не люблю, не знаю. Мне кажется, сочнее и вкуснее, если лук сырой в фарше. Так, интересно, лоток виден мой. Вот так вот эти лотки я сейчас
налеплю их. Мне нужно сделать 12 штук голубцов и 8 штук, нет, по-моему, 16 штук. Точно не знаю, надо будет уточнить. Тефтелек, короче, спрошу у дочки, сколько надо тефтелек, точно не помню. Друзья, у меня получилось из килограмма фарша 13 вот таких вот голубцов и 10 тефтелек. Оказывается, нужно было сделать 10. И вот еще я вам покажу, что я сегодня приготовила. Это один заказ, короче. Я просто буду сейчас заносить их туда в морозилку. Это вот, как видите, пельменьки. Но не буду я все вам показывать. Или покажу. Вот. Так, раз, два, три, четыре, пять. Вот 5 пакетов получается. В каждом вот этом поддоне по 900 грамм помещается. Но если поставить их вот так, помещается больше. Но я специально их разложила, чтобы они лучше замерзли. У нас очень слабое электричество. И морозильники неважно работают у меня. Хотя вот видите, часа 2 они у меня здесь морозильники были, но они еще не прихватились. А это вот вареники. 2 пакета вареников мы еще заказали. Вот так вот. Так, что вот. Ну все, на сегодня, друзья, мой заказ закончен. И работа моя закончена. Сейчас быстро пойду подаю корову. И все. Ну, на этом все, дорогие мои. Всех вам благ. Спасибо вам за просмотры. Спасибо за комментарии. Надеюсь, я кому-то чем-то, может быть, была полезна, может быть, была интересна. Мне очень хочется, чтобы я была все-таки полезна для вас. Не хочется снимать просто так, чтобы вот без какой-то пользы был мой ролик. Ну, вот как-то так, друзья.